Республика готовится к общероссийскому голосованию. К принципам открытости и прозрачности добавятся беспрецедентные меры безопасности. Главной задачей избирательной комиссии является обеспечение безопасности для здоровья как для голосующих, так и членов избирательных комиссий. Мы принимаем все зависящие от нас меры, которые рекомендованы нам Центром избирательной комиссии России совместно с Роспотребнадзором Российской Федерации. В целях профилактики рисков, связанных с распространением коронавирусной инфекции, при подготовке и проведении общероссийского голосования подготовлены соответствующие рекомендации избирательным комиссиям, участникам голосования и наблюдателям. Согласно этим рекомендациям, в избирательных участках необходимо организовать следующие мероприятия. Это раздельные потоки участников голосования, то есть раздельные входы и выход. Должен быть исключение массовых скоплений людей, бесконтактную термометрию, специальные линии указатели должны быть для соблюдения социальной дистанции, должны быть антисептические средства. В избежании массового скопления людей граждане могут проголосовать в течение дополнительных 6 дней до основного голосования. 25 июня участки примут первых голосующих. Помимо избирательных пунктов, голосование будут проходить на дому. С 25 числа, подав заявку в участковую избирательную комиссию, или с 16 числа уже можно на портале госуслуг подавать такие заявки, и можно тогда будет проголосовать вне помещения для голосования. Ну, то есть то, что известно избирателям как голосование на дому. В настоящее время не требуется наличие какой-то уважительной причины для подачи такой заявки. Достаточно позвонить в участковую комиссию, и к таким избирателям участковая комиссия, начиная с 25 числа, уже может осуществлять выезды. На каждом участке будет организован пункт температурного контроля. Все участники голосования будут обеспечены средствами индивидуальной защиты, таких как одноразовые перчатки, маски и одноразовая ручка. В целях соблюдения социальной дистанции будет нанесена разметка. В течение всего дня пункт голосования будет неоднократно проветриваться и обрабатываться дезинфицирующими растворами. Забота о гражданах своей страны – это обязанность государства, а участие в голосовании за внесение поправок в Конституцию Российской Федерации – это гражданский долг каждого из нас, ведь именно от этого зависит наше с вами будущее. Полина Долинская, Илья Сыромятников, Якутск.